Будешь писаться? Во, она пишет. Там напишет нас разыскивать. В старое время мало было, у кого які були гроші. Тоді гроші тільки були, з'їдали. Танцевали, порвала ботинки, остались на ногах шелки резинки. Ну што, сябры, сёння будзе беларускамоўны влог, і я знаходжуся у вельмі жывапіснай, прыгожаем аграгарадку Стаўбун Веткаўскага раёна Гомельскай вобласці, дзе зусім скора адбудзецца такі вельмі архаічны дахрысціянскі абрад пахавання стралы. Гэты абрад звязаны з правядзеннем вясны, вясенняга цыклу і сустрэчай лета. Таксама гэты абрад звязан з плодароддзем, з малітвай да зямлі і неба, каб даравалі нам добры ўраджай у гэтым годзе, і не толькі сельскагаспадарчы, але і ў чалавечым плане, каб раждалася многа дзетак, многа скаціны. Ну што, пойдзем паглядзім, што тут адбываецца. О, народ ужо збіраецца паціху. Вон дзяўчынкі ідуць. Ай-яй-яй. Ты уже подготовила? Ага. Да пачатку абраду яшчэ каля гадзіны, таму я вось хачу прагуляцца па вёсцы, паглядзець і паказаць вам прыгожыя старыя домікі, драўляную забудову. Наогул у Стаўбуне вельмі добра захавалася традыцыя пахавання стралы. Моладзь збіраецца тутэйшая на абрад і прыязджаюць з Менску, з Гомелю. Дети, молодь, тому тут. Здравствуйте. Раночек пригожая. Здрасте. Он Господний возвещая, сыру землю просвещая. Будешь писаться? Во, она пишет. Сыру землю просвещая. Слышу, Господи, звон Твой, помяни весь род мой. Земля ликуя, ангелы пяют. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. 3 раза надо говорить, так? Так? Да. Ну так гляди, що ж ти повтар. Здравствуйте. Здорово. А дома молитесь? Дома у вас есть? Дома я ж в Богородицю вмію. Да читайте ж молитву. Добре, дякую. Дякую велике. Так. Хорошого вам дня. Доброго. Хороший чоловік. Це молодые. Не хочуть, такі не хочуть і говорити. Це молодежь. Чого не хочуть? Я не можу боятися. Ну, это вы, мало таких, мало. Таких мало, як. Ти будь завжди, пробачай, розговаривай. О, я з тобою поговорила. Веселей, да? Спасибо. Спасибо. И вам спасибо. Вот так ходишь по вёсцы, размовляешь, бабулі самі з тобою розмовляють, починають розмову. У вёсцы ўсё неяк інакш з людьми. Легче розмовлять, легче знайомиться. А вы все время здесь водили похование стрелы? Всегда ходите, да? А учите песни с преподавателем или... С преподавателем. С преподавателем, да? Классно. И как вам вообще нравится? Ну, да, очень нравится. Очень нравится. А что больше всего? Танцевать. Танцевать? Да, петь. Класс. А у вас есть какой-то кружок здесь, да? Вы выступаете? Круто. Телевизор. Тебя много снимали. Подвигайтесь. Да. Садись. А ты не хочешь. Да не, вы стойте как хотите, я ж так. Кадя, не у тебя глядишь. Я не буду глядеть. Да, а ты Там напишет нас разыскивать. их разыскиваешь. А ты тебе... Вот почем калининский. Садочку.
Зараз усе ідуть у розныя канцы бакі вёсцы, каб пачаць шэсці. Вось. Жанчыны збіраліся ў разных канцах вёсцы і ішлі насустрач друг другу і сустракаліся ў цэнтры вёсцы на перакрыжаванні, і там ужо яны вадзілі агульны карагод. Настя, сюда хотите, с этой стороны. Постой, девка, ся милетка. Загадаю три загадки, загадаю три загадки. А что гореть без полум'я? А что гореть без полум'я? Камень расте без кораня, камень расте без кораня. Там ужо ідуть, з таго боку ужо ідуть, з нашого боку так само. Ключики тобі, ой, люлі, калина, люлі, ягода моя. Пропадайте ключі, як за старого йдучи, ой, люлі, калина, люлі, ягода моя. Ну што, два бакі сустрэліся ў цэнтры на перакрыжаванні вёсцы, павадзілі хараводы, а зараз усе збіраюцца ісці на поле. А почему я лишний? Это не быстро, ладно.
Він не виростав, в цьому годі ось. Пасля ўсіх карагодаў абавязкова патрэбна закапаць у полі нешта металічнае, манетку або гузік і пакачацца ў жыцці. Пели и там пели, и там. О, Качается, нехай раз. добре покачали. А далеко так? Хотите, я готова. А розкажіть, на що качають? Ну, говорят, что спины не болели, як коли жито жали, жняярки, женщины старые. Ага. Так качались, чтобы во время жнива спины не болели. А, щоб спини не Да, болели. это серпом жали, это Ага. ага. Тут надо было серпом все пожать. Ну, так вот, деточка того и качались. А Бог знає, помагала вона. Тоді, може, не помагала, тому що тоді був народ здоровий. А зараз вже нічого не поможе. Ой, як ціля життя вже по больницях возимо. Так, Ну, я вижу, ви качалися добре стоїте, ровненько. А, качалася. качалися. Да. А на що монетки закопують? Так, ради Бога, говорить, дарую Господу Богу землі гроші, то дав Господь урожай хороший. Чтобы зерно было большое, росло, солома была большая и колосья тяжелая. Ой, як. Вот. А ляльку у вас закопували раніше? Не, ляльки, это не помню. Не ляльки. пам'ятаєте? А вот гроши, а тогда грошей же в старое время мало было, у кого яке были гроши. Тогда воши только были, съедали, а не гроши. Так пуговицу закапали. Ага. Ну, а теперь уже, конечно, гроши. Щось металічне Да. потрібно, да? Да, да. Так ви ще молодая. Я молодая. Ну, я ще жить і жить. Ну, уж я Ну. жить. Это же як Господь розпорядиться, діточки. Тут уже Господь розпоряджається, як ти хотіла. Да. Дякую, дякую вам. Ну что, я так само поховаю копеечку, щоб був врожайний добрий год на гроші, на добро, на здоров'я усім вам. Алена медитує, ходить по траві босиком. Хтось вже пригає, скаче. Алексей Витальоник. Я думаю, что Алексей может быть Лёником. Я тоже так это знаю. А вы по старинному конец вели. Вам благодарность. Молодцы, не забывайте своего батика. Вам дякую, Лені. Очень красиво. Я стояла и слухала. Я говорю, вот ты, девушка, по старинному поют. Как пели старинные бабы. Молодцы, девушки. Где Соня? О, поглядите, попрацювали добре у полі. Зараз можна і покушати.
берите, не стесняйтесь. Спасибо всем, кто приехал к нам на обряд, что нас поддерживаете. Дай Бог и на лето это. Дай Бог. Дай Бог. Шарочка, шарочка, яка ти добра, яка ти зверховна, яка ти зонна. Чи мені тебе випити, чи мені тебе виліти, як я тебе вип'ю, весела я сама, як я тебе вип'ю, сорома достану, сорома, сорома. А хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, а ми будемо пити, як малі діти, закажете купута, височара курата, Здорова, здорова. А ти не шпити, то пити до дна, то пити до дна. Ой, коли ж спати, до білогор'я, до білогор'я. Ой, хто мене любить, хто мене приколовить, душечка моя, душечка моя. Заметили, наша Ильинична ушла. Недавно. Ульяна Ивановна ушла. Ульяна Ивановна ушла. Одна за одним. Они родились в один день разницы. Да, и месяц разницы ушли. Им по 86? Да? 5. Одна за одной ушли. Так что мы бедняли. Мы объединились. Осиротели. Развяжите мои крылья, дайте волю полетать по заброшенную долю, полячу я искать. Высоко взяла, да. Я и заброшу. Высоко взяла, девочки. Развяжите мое крылья, дайте волю полетать. Я и заброшенную долю поляшу я искать. Я и заброшенную долю поляшу себе искать. Дальше как? Давай, завтра. Рано на рассвете я и назначу свой полет. Я про маленького родные, я там мать моя живет. Я ее знаю как родные, я там мать моя живет. Может быть, я больная, может, с горя умерла, может быть, я ей могила, вся травою заросла. Может быть, я ей могила, вся травою заросла. Надя, завтра рано. Завтра рано на рассвете я на кладбище приду, найду мамину могилу, всю слезами оболью.
сырая. Выйди, маленькая моя, расскажу тебе, родная, як живется без тебя. Расскажу тебе, родная, як живется без тебя. Я и нашлялся, нагулялся на чужой на стороне. И припеть прошу я, мама, забери меня к себе. А теперь прошу я, мама, забери меня к себе. Молодец, слушайте, зовите маму. Вдруг могила разгорелась, чудный голос был слышен. Поздно, поздно, мой сыночка, поздно ты пришел. Поздно, поздно, мой сыночка, поздно, поздно ты пришел. Вот так, молодежь, берегите мам своих. Берегите. Чтобы не было поздно. И звоните им. Припеть, надо много куражу. А если нету куражу, так я вообще не выхожу. Дружно смазали коленки мазью в желтой упаковке и пошли на танцы ловко. А танцевали, танцевали, порвала ботинки, остались на ногах чулки и резинки. Дома встретит другой Коля, нагулялась на воле, а теперь меня почуйте, где гуляли, там ночуйте. Всех курей перепугала, а поросенка сгладила.
такого деда, каб горелки в рот не брал, каб мяне любив, шановен і город перекопав. Вось такі выдаўся абрад пахавання стрэлы 2026 года. Вельмі цікава, вельмі цікавыя людзі прыехалі, шмат новых знаёмств. Але ёсць і нязменнае, гэта людзі, якія праводзяць усё гэта, арганізуюць. Дзякую вялікі арганізатарам, Святлане Івановне, усім, хто далучыўся да гэтага, і запрашаю вас у наступным годзе абавязкова прыехаць сюды ў аграгарадок Стаўбун. Лічу, што гэта важна, пабачыць сваімі вачамі гэтую традыцыю, пагаманіць з бабулямі. Таму запрашаю вас у наступным годзе абавязкова прыехаць сюды. Усім добрага дня!